И почему ты еще не на стримах Hell Yeah Play? Все, погнали! Сотое место, письмо, их еще? А у него и нет текста-то, блин! Он, наверное, сам-то, блин, не знает, что он поет. Ладно, давай. Замывание пошли. Прищемили палец пацану где-то. Я спою тебе мой мир в одном дыхании. Напишу письмо, пусть тонет в океане. Парусом несет, но я узнал заранее. В нем слова любви, но только на прощанье. Там солнце видело нас двоих. Вот меня заебали эти восточные обыгровки. Вот эти вот восточные завывания заебали. Они, во-первых, все одинаковые. Они все одинаковые, вот как будто они по-другому петь, блядь, не могут. Вот чисто, блядь, одна и та же хуйня. Потому что, ну, я больше не умею. И начинается. Прям это. Ради тебя, родная, на готове не теряться. За заново попытаться. И лишь твоей любовью мне нужно оклематься. Детка, я не понимаю, как мне жить. Ты люби меня, но не спеши. И не вспоминай, я гусю добита. Я собираю тебе ландыши. Где ошибка? Сприн. Дай мне повод, ведь знаешь, как упорот. Я точно не Пикассо, но нарисую город, где нет тебя, нет любви, нет никого, кроме не Настя в моем доме. Мы поменялись в тоне, как меняет ложь, меняет бед, меняет невзирая. Я как простой поэт пишу об этом, не скрывая. Я спою тебе мой мир в одном дыхании. Припев нормально. Ой, не припев, вот это вот. Вот это реально нормально. Остальное... Здесь даже по тексту в припеве нормально. Я спою тебе мой мир в одном дыхании. Но остальное... Напишу письмо, пусть тонет в океане. Парусом несет, но я узнал заранее. В нем слова любви, но только на прощанье. Но только на прощанье. Армянин поет, а мы и не поняли. Ошибка музыкального? Да и похуй на ошибку. Не буду я ничего менять. Но говорю, припев нормально. Вот эти вот несколько слов в припеве, оно нормально, нормально. Но вот остальное, блядь, про упор еще что-то... Ну, понимаете, треки должны отражать слушателя. Иначе слушатель не будет себя узнавать в композициях и из-за этого не будет, да, переслушивать. Чтобы он такой кивал, да, это про меня, да, упор, прям про мою жизнь, фу, бля, просто пиздец. Блядь, как будто я пою, блядь, про себя. 99-е место, толстовка, Мэри Гу и Оуджи Буда. Оуджи Буда, боже мой, какой он прекрасный исполнитель. Каждый его трек дарит наслаждение. Нам все в туалете. На этой тусовке. Мы с тобой бежим босиком в парковке. И тут тоже нет текста. Кажется, мы в центре солнечной системы. И звезды падают на нас прямо сквозь стены. Просто привет 2000 там ранний. Привет 2000 ранний. Запиченный голос, блядь, девочки. И потом должен быть речитатив. Обязательно. И на припеве вот этот запиченный, блядь, голос девки оставляем. Надо же, думала, что так не накроет уже. Завяжи глаза, мне побежали считать это же. Блядь, это Анасти? Я жизнь мешаю в бокале, тоника джин. Крепче, крепче, крепче. Меня держи. Осторожно, руками касаюсь. Реально просто Анасти, без шуток. Манера, манера и голос. Со мной в первый раз. Нам все надоели на этой тусовке. И мы с тобой бежим босиком по парковке. И кажется, мы в центре солнечной системы. И звезды падают на нас. Но здесь нет. Но вот когда парт обычный, без припева. Зажигаются, гаснут, людям идет убить. Это прекрасно.
чем тут парковкой грязный малый? Тебе там машина, блядь, мимо проехала, лужа я облила, что ли? Тебя бесит, сколько я пусту, типа зашу тебя в мол. Меня бесит, что нам нынче не погулять в парке, меня не зехалывает фан. Маму бесит, что мы стали очень редко видеться, типа я весь такой рарный. Пацаны бесятся, что мы здесь увидимся с тех пор, как мы стали парой с тобой. Нам все надоели на этой тусовке. Ой, бля. Мы бежим босиком по парковке. И кажется, мы в центре солнечной системы. Ну, я думаю, что тут уже просто конец, только ее парт мы, наверное, не будем дослушивать, да, потому что трек нам не зашел, и, ну, как бы, смысла нет, не будем тратить на это время. Вот. А, как его? Ну, здесь вообще ППЦ. Он же Будда здесь даже на себя не похож. Не то, чтобы я разбирался в сортах прекрасного, но вот, да, ввиду того, что мы иногда слушаем чарты, сталкивались. Вот. Ну, так, говно. Говно, и опять по треку, по тексту говно, музыка ничего интересного, манера подачи просто классическая, в плохом смысле этого слова. В классической подаче нет ничего плохого, но в этом случае это дерьмо. Кристалл, 98 место, исполнитель L-Man. Он про шампанское поет, что ли? Плохо. Неинтересно. Стандартно старо. Блин, вот просто. Я еще не понимаю, что со звуком вокала здесь. У этого Элмана. Когда мы один на один, пролетают дни, ты моя зависимость, я твой адреналин. Ты мой оберег, данный навек, и я вовек. Нет, лета, летал, это свели так. Держу свой путь. Чистая, нежная капля кристалла. Они, знаете, почему это сделали? Они это сделали, чтобы у звука было дыхание. Типа, такая насыщенность, понимаешь? Когда ты как будто бы говоришь, практически поешь наедине своей любимой. Вот такой вот. Сердце холодное, кричит. Так обогрело, так приласкало. Я для тебя самым правильным стану. Верным и робким местом. Но это вообще бездарная хуйня. Пока лучше это сотое письмо. Серьезно, вот, блядь, из этих трех. Это просто бездарное говно. Ну, там, опять же, парт припева и, в принципе, проигровка, скорее всего. Я, конечно, не профи, тут вся музыка одинаковая хуета. Ну, посмотрим, погоди. 97-е место. Моя душа. Лейли 45. Это когда твой никнейм был занят, и ты решил добавить цифры. Спасибо, что не дату рождения. Моя душа такая черная, а нервы будто на избытке. И я вообще такая спорная, рисую для тебя открытки. Такая альтушечка. Я подпишу там в уголочке, вложу парфюм свежу на сочки, черкну тебе четыре строчки. Разочарованно вздохну. Вот эта часть пока самая лучшая. Моя душа такая нежная. Да, это и есть. Да, скажем, мини-дроп. Просто я вижу, как девка в свитере сидит в панельке на подоконнике с свинцом и курит, и слушает трек. И у нее стол такой квадратный на кухне, маленький, маленькая кухня, и свет приглушен. Или в общаге где-нибудь, в таком же стиле.
еще у нее очки круглые. И обязательно в Питере, да. Моя душа такая резкая, и чудес ранена там. Ну здесь хотя бы есть смысл какой-то в тексте. Твоя душа такая детская, и вдохновленная мечта. И каре, ёбаный, да. И мы не ходим на свидания, да никогда и не. А по телевизору Гарри Поттер идет. Чего? Блять, что? Ну, слушай, имеет место быть, какой-то смысл есть. Само исполнение все мне не понравилось, но какое-то настроение в этом есть хотя бы. 96-е место. Балет. Продюсер Al Smi. И, соответственно, он же исполнитель Al Smi. То есть он, понимаете, как этот? Режиссер Al Smi, сценарист Al Smi, главные в ролях Al Smi, Al Smi и Al Smi. Погнали. Тихо, слушай. Она красива, словно болеет. Она картина. О! Монет. Современный шансончик пошел. Монет. Наливай! Упустил нужный момент. Ты так хороша, но не моя. Не подошел. Но эх, было зря тебя пускать в тот ресторан, где пацанва под коньячок. Сердце даже груз. Круг, что ли, да? Я буду одинок. Но ты не рюмка водки, чтобы в тебе искать лоток. Ой, как полюбил. Она так мило. Текста нет. Древности адреналин. Ой, а сердце болит. Но пацаны же осудят, если опять подойти. Но не могу я сдержать больше эмоций. Братик, кидай пьяные рамсы. Полностью не в адеквате. Да, паренек не блатной. Просто дворовый романтик. Что, но так влюбился в нее и позабыл, что за дяди. Она красива, словно болеет. Она картина Клода Моне. Светится ярче Клода Моне. Это текст. Но упустил нужный момент. Ты так хороша, но не моя. Не подошел. Эх, было зря тебя пускать в тот ресторан, где пацанва под коньячок. Убила мою подругу. Сердце даже груз. Она думает, я буду одинок. Но ты не рюмка водки, чтобы в тебе искать лоток. Слушайте, у нее вот очень интересно прям посмотреть на ебальники людей, которые слушают такую музыку с таким смыслом. Кайфуют и реально вот такие, да. И у них это отзывается в сердцах, потому что они находят в ней себя. Это просто... Вот без шуток, вот когда у чувака столько треков вот подобных, это прям можно много о человеке сказать. Серьезно, это вот... Он же не просто как слушает. Погнали дальше. 95-е место. Особенное. Рамиль и Роджер. Это американец будет еще исполнять. Да бля, у них ни у кого нет текста. Че за приколы? Не модно стало, что ли? Меня на тебя повело, называя. А я думал, нахуй послали. Я готов я ради тебя свернуть горы, чтобы вновь увидеть ярких твоих очей свет. Но опять ты можешь сильнее, чем ёбаная копирка дерьма по исполнению и так далее. Привет, Мияги. Пиздец просто. Я будто прозрел. Давай подарим миру наших чувств беспредел. Ты закуришь на балконе. Бля, ёбаная бездарность. Яркость тут на минимум. Тебе лишь простыня. Я любить был не склонен. Тебе нечего меня. Ты моя навеки.
таким особенная. Я здесь, знала, что дарит не мы, это все огнем. Да, пылает тут ныне, ведь ты особенная, особенная. Возьмем ветер, что в небе горизонтом, мы подождем. Я же не могу без этого, ты особенная, особенная. Остановим мы. Я думаю, достаточно и так понятно. Короче, два чувака записали потрясающий трек, который мы слышали уже 737 тысяч раз. Хочу петь, хочу быть популярным, но не знаю, что мне делать. 94-е место, поспешили. Макан, ооо, ща будет разъеб. И Джек Уан. Вот, эти ребята умеют писать хотя бы, ну, клавиатурой. Ты берешь за душу, а я беру за руку, но обжигаюсь сразу. А чё не за хуй? Я сам еще не совсем взрослый, а в душе совсем бацан еще. Ты мой ксанекс, и я сам все достану. Для сна мне выписаны небесами, но между собой мы все решим сами. Между прошлым и позапрошлым оставим. Я твой поспешный шаг, ты мой скорый поезд завтра. У Макана одно и то же. Вот реально просто. Как Анасти от Мира Мужиков. Опоздали на обратный, если б чуть раньше поняли, как надо, то чуть позже начали все как снова надо. Снова во сне рассвет, где нас нет, и я потеряю след. В моменте совсем тебя потеряю. Где дым от сигарет, танцы в темноте, я знаю, здесь тебя точно нет. Ждем парт второго чела. Я прихожу во второй половине ночи, ты спишь под любимый сериал, я завтра вернусь чуть раньше, ты же так хочешь хоть серию мне показать, что ты там хочешь. Это пацанская романтика, эти дворовые отношения. Ой, всем мешает вовремя спать, но ты мое солнце по утрам, я грубый по утрам, мои руки по губам твоим, у нас любовь пополам, счастье пополам, и завтрак на столе стынет на двоих, я с ночи до утра в черте города, там улицы, дома, пацаны, но я после до тебя, я резко до тебя, как будто до тебя не любил. Снова во сне рассвет, где нас нет, и я потеряю след. Я знаю, здесь тебя точно нет, хоть здесь тебя все искали. Во сне рассвет, где нас нет, и я потеряю след. В моменте совсем тебя потеряю. Пока мы. Где дым от сигарет, танцы в темноте. Я знаю, здесь тебя точно нет, хоть здесь тебя все искали. Пацанская параша, которую слушают какие-то бабы, блядь, и какие-то пацаны. Ой, блядь. Ёбаные людишки. Да, едет он на своей, блядь, бэхе нахуй, блядь, слушает это. Чувствует себя королем. 93-е место. Пульс. Исполнители Алимонт, Айни, Иксчо. Здравствуйте, я тут первый после YouTube. Пока что все хорошо, за исключением музыкального сопровождения. Буду надеяться, тот маленький, этот маленький недостаток скоро исправится. В остальном все хорошо. Да, спасибо большое, Адриан. Мы поработаем над ошибками. Текста нет. Сейчас будет что-нибудь на уровне. Вот, блядь, что-нибудь на уровне. Будет, либо сразу его в парт будет. Либо ее сначала, там что-нибудь типа «Ты ушел, я тогда не посмотрела вслед, но увидела твою жопу, из нее торчал геморрой». И дальше парт, короче, чел начинается «Геморрой не торчал, он просто висел, чего тебе надо? Я ушел, ты не пришла, поэтому это все, что надо, ля-ля». Так. Между нами под окном пульс еле слышит. И давай, дропайся. Обнимала сон, ночи стали блеть. Давай. Рядом сердце мое, ты. Давай. Думали, любовь, снег упал на крыш. Между нами под окном пульс еле слышит. Слушай, он текст писал, да. Я пока срал, написал трек. Твои руки рядом, сердце мое, ты.
на словах ни о чем. Ну, стандартно, они даже не парятся. Не кричала, почем. Ты ценник доверия, но ты продала. Они даже не парятся. Не говори о чувствах сейчас. Без слов, твоя тушь заплаканный глаз. Нервы измотаны, любовь растоптана. Кроет так нас, это было на раз. Эй, я... Твой взгляд, твой смех и касанием обезоружен. Чувства вид по ветру, нам повод не нужен. Улыбка снаружи, улыбка просужен. Стопы на парковке, кругом фонари. Теплом твоей кожи меня завели. С памяти все те же остатки тревож. Да ты, но ты лови. Думали, любовь, снег упал на крыш. Между нами трек, который заснял в 2010-м. Да. Я удивлен, что это дерьмо слушают в таких количествах от разных исполнителей. Это пиздец. Коммерческий саунд, конечно, пиздец деградировал. Тысячу поводов, сердце в запас. Ты любишь золото, а я по городу тихо пасту. Мимо желаний, мимо постов. Как с тобой мне по веслу. Наблюдаем танецу. Наше счастье проникает там, где погибает слух. Ты же моя сильная. Поступай, как хочешь дальше. Дружь невыносимая. Что любили мы без фальши. Но я буду рядом. Хоть местами буду ядом. Хоть местами бред. На пару лет мы станем серенадой. Я надеюсь, что в этом чарте мы хотя бы не то чтобы новое что-то услышим, а хотя бы новое по отношению к тому, что мы слышим здесь внутри чарта. 92-е место, «Останусь здесь». Ну, здесь опять будет параша, я уже вижу по исполнителям. Jack One и AVG. Сейчас два клоуна нас развлекать будут, блять. Сегодня тост за моих людей, за тех, кто со мной рос. Мост построенных дел, скоро полетим в космос, брат. Все будет хорошо, с вами буду даже, если буду босиком. Но не поспорю я судьбой, даже если будет боль. Да трудно идти, как трудно неинтересно, решать, но впереди ведь я с тобой. Я останусь здесь, даже если по мне небеса не плачу. Я останусь здесь, даже если Бог не отдаст мне сдачу. Я останусь здесь, даже если с ней, даже если спеть. Я да, останусь фанни. Здесь, когда растает снег. Мы встречаем Новый год, и будь все проклято. Не гадаем на ладони, мы тут как в ком-то. Не я втыкаю минусок, надавит на висок. Не нужен смог, чтоб сделать ебнутый кусок. Отрицаем людей, тут идейные братья. Студийная кровь, любимая пати. Не шаришь, как хотим, близкие здесь. Как патрон в автомате. Я останусь здесь, даже если по мне небеса не плачу. Я останусь здесь, даже если Бог не отдаст мне сдачу. Я останусь здесь, даже если с ней, даже если спеть. Я останусь здесь, когда растает снег. Да, что лучше останься и не записывай больше треки, братан. 91-е место. Холодом по спине. Love 66 и Мартин. Лютер Кинг. Да-да, не удивляйтесь. Текста нет. Любовь по снег, прячу себя на дне. За тобою по весне вернусь, холодом по спине. Прячу любовь по снег, прячу себя на дне. Я вернусь, но по весне, холодом по твоей спине. Прячу любовь по снег, прячу себя на дне. За тобою по весне вернусь, холодом по спине. Прячу любовь по снег. Я вернусь, но по весне. Холодом по твоей спине. Холодом по твоей спине. Ладно, здесь музло хотя бы отличается. Слышите? Холодом по твоей спине. Пустая квартира. Открой окно. Музон хотя бы другой. Через ее грудь сквозняк. Не забывай дышать. Ничего не видно. Ложится спать, когда солнце встретит глаза. Моему сердцу тоже не хватает куска. Как на ее вторых ключах.
не хватает брелка. Я думал, что любовь повсюду, ну а где она сейчас? Я навсегда не забуду, никогда вспомню о нас. Москва за месяц слезам верить не начала. Подумала, начала, ты перестала плакать. И не в холодных глазах растопила весна. Найду тебя по следам через лужи и слякоть. Согрей мою любовь, она замерзла за это время. Хочу любовь под снег, прячу себя. Вот здесь неплохой музыкальный парт. Более-менее для таких треков. Но по отношению к предыдущим трекам, эти завывания, блядь, восточные, это вот реально из этого окей. Так не окей, но из этого окей. Музон нормальный. 90-е место. Снег растаял на плечах. Исполнительница Dead Blonde. О! Сразу что-то свеженькое по отношению к этому топу. Так. 80-е, привет, 90-е. Это прямо после развала Союза. Наши исполнители на сцене. Привет Аллегрову и другим группам, которые пели подобные треки. Слушайте, ну это, по крайней мере, что-то более-менее свежее по отношению к тому, что мы слушаем тут. Мое детство, чат. Это реально новая музыка для скуфов. Это мы такие скуфярики сидим. Да, помню такое. Было. Да, сейчас все челы 80-го по 90-й год рождения такие. На стриме, блядь. Да, да. Так, вы знаете, она, понятное дело, знаете, это вот тот момент, когда все новое, хорошо забытое, старое, и, учитывая, что она находится в современном тренде в данный момент и выпускает такие треки, ее это отличает, хотя она ничего нового не дала. Но в нынешней реальности это выделяется. Она запоминается, ты ее услышишь, сразу понятно, что за артист. Сразу. О-о-о, понятно. За это можно поставить только плюс. 89-я композиция Money by India и The Limba. Хуй вытащи изо рта. Руби! Мой, когда в лингво, в приложении лингво посидел 5 минут. I got a problem, you got a problem, what you mean? You wanna go with me?
Бля, реально мурлки нахуй запели из Варкрафта. Открою окно и справлюсь, играю, где был и хаос. Дома я перейду на плюс. Может быть, снова я напьюсь. Может быть, все тебе скажу. Когда пиздюки изображали английский, не знаю его. А, мы это слышали, кстати. Еще в тренде, пиздец. Что меня ты не загрузишь, детка, омагай. Она слишком любит суши, я не попаду в комнату твоих игрушек. Money on my mind, money on my mind. Я слышу уже. Смотря какой фабрик, смотря откуда приходит фабрик, смотря сколько details в этом пиджаке. Может, на price от 225 самый дорогой. Я знаю композицию чуть-чуть получше, с таким же припевом. I tend to close the door. I never want to know. So sing with me. Can't you see I don't have. Но вернемся к нашей реальности, которую мы не просили, но которую мы заслужили. Комнату твоих игрушек. Когда гаснет свет, ты выходишь в свет. Это твой момент. Ты элитный бренд. Все тебя хотят видеть на себе. Вообще другое. А кто сказал, что это тот же самый трек? Я сказал, что я знаю, где тоже про Money on my mind в припеве поется. Я понимаю, что, блядь, у тебя батя, блядь, в правое ухо хуй засунул, а отчим в левое, но... По головам шла, разбивая сердца пополам. Ты не готова платить по счетам. Падают все к твоим стройным ногам. Только не я, твои. Все, у меня тоже слезы полились, хуйня ебаная, мы это уже слышали. 88-е место, стресс. Макс Корж, блять, наконец-то. Никуда выезжать, пришли пацаны и говорят, что будем делать. Го, его тебе в жопу ебать, блять. Давай сгоняем на пару дней, развеяться там. Слушай, говорят, мол, один пули. Вообще не планировал. Мы забрали всю ждалинку, зашли не туда, не беда. Какой бы жопе ни оказались, это все ерунда. Порой люди живут прекрасно, но не снова. Все бы отдали почувствовать снова, как за спиной дымится братва. Не знаю, где и как закружить. Мы выпадаем с подспуд, каждый из нас заменит. Так по
спать и ждать, погнали, дождь ведь сгорает жизнь. Поверь, я искал похож, но это просто не заменит. Не знаю, где и как закружит. Мы выпадаем из пасу, будто каждый из нас заменит. Так хватит ждать, погнали, дождь ведь сгорает жизнь. Поверь, я искал похож, но это просто не заменит. Мы выдыхаем средства. Мы выдыхаем стресс. Да, без комментариев, хотя животных я люблю. 87-я композиция, 87-е место, ну, поняли. «Люби меня, люби». Если перепевка и неплохая, то, может быть, это будет первый лайк. Лёша Свик. «Люби меня, люби, жарким огнем, ночью и днем, я умоляю». Я уйду, пока ты еще спишь. Может быть, никогда не вернусь. Только помни меня, ты малыш. Я с собой заберу нашу грусть. Я посрал в твоем толчке, убежал, пока ты не проснулась. И когда проснулась ты, ты увидела там какашку, какульку, какульку мою ты заметила, блядь, это какой-то пиздец, я в ахуе, как же это плохо, даже с самого начала по исполнению. Я так много писал о любви, ты так много дал, но не смог я ее оценить, потому ненавижу себя я так. Ты моя химия, боль моя дикая, наша любовь, как я по-любому. Надо забыть тебя, не отпустить тебя, но как отпустить тебя? Иди пока, я еле живой, бросай меня тут, я больше не встану. И через нет, я не буду. Вот дальше будет лайк. Ну, это вообще пиздец. Исполнение прям вообще говно. 87-е место, 86-е место по барам. Анна Асти. Наконец-то, ребята, готовьте смайлы танцевальных жоп. Я даже сделаю погромче. Наконец-то, годнота! Жопами! Ты ночной кошмар, что растаял поутру. Я по-прежнему красива, хоть казалось, что умру. Между нами дым, слезы и горящий мост. Пусть со мной так сложно было, но и ты, пацан, не прост. Мне очень жалко твою новую девчонку. Я не ревную, правда, я же отпустила. Начнешь опять издалека и потихоньку. Посмотришь сторис, дальше лайки закрутилось. И понеслась опять звонки утром в миноре. Так было сотни раз, пока я не остыла. Но ты не понял при последнем разговоре. Готовьтесь, припев! Я поумнела, спам жопами! Просто разубила. А ты...
Не думал, что скажу это, но я был рад услышать о новости в этом топе. Чел написал в чате один, какое-то говно у тебя топ, хуйню слушаешь. Очень обидно. Я составил топ, очень долго трудился, расположил исполнителей от первого до сотого места, сделал свою личную подборку, а ты так про мои музыкальные вкусы. Эх. Ну что, ребята, потусили, теперь время пострадать. 85-е место, меня нет. Исполнитель Джек Уан и Горо, тот самый из Mortal Kombat. Четыре руки, чтобы братьям всем было хорошо. О, нет, я теперь свободен. Ответа не жду, трубку выкинул в лужу. Как тебе такое? Весь теперь на взводе. Тебе типа пофиг, а мне тем более. Эй. Обо мне вспомнишь только как проблемы начнутся. Меня нет, больше нет, больше нет твоей жизни. И теперь где-то с кем-то я терпеть не намерен. Ощути на себе эти искры. Я вижу, ты идешь, это глюки или правда? Это сломанный термометр от вечных перепадов. Осень, осень, твои шмотки Луи Прада. Ты после 07, только стертая помада. Обо мне вспомнишь только как проблемы начнутся. Меня нет, больше нет, больше нет твоей жизни. И теперь где-то с кем-то я терпеть не намерен. Ощути на себе эти искры. Я свободен, как птица, я теперь летаю по крышам. Я записываю на том выше. Все понятно, иди нахуй, Джек Уан, со своим Горо, блядь, четырехруким. Вот, ну, здесь, как обычно, дерьмо ебаное, блядь, для лохов саных, пососных. Не знаю, мне кажется, люди, которые слушают треки, их в сортир опускали в детстве постоянно. 84-е место, улица Мама! Маракеш и Максим Апрель. Блядь, это что за пиздец? Погоди, еще раз. Улица Мама! Маракеш! Фуф, Максим Апрель. Ты заставлял меня сосать, но я тебе не сосала. Заставлял меня сосать, но я тебе отказала. У нас, кстати, пропаганда ЛГБТ запрещена. Я не знаю, как эти ребята такой дуэт сделали. Я хулиган, улица Мама. В тебя влюбился я с первого взгляда. Ты девочка пай, запала мне в душу. Кроме тебя никто мне не нужен. Кожаная куртка, барсетка и часы. Я спешу навстречу, где ждешь меня ты. Подъедет черный Мерседес ко входу заднего двора. Имеет на районе вес, знает вся шпана. Именно такая музыка играет в кафе, возле которых останавливаются дальнобойщики. Запала мне в душу, кроме тебя никто мне не нужен. Темной ночью. Все, мне страшно, не надо, пацаны, больше. Так, дальше трек с очень заманчивым названием. 83-е место. Dead Inside. Mary Goo. Последний шанс. Мы оба знаем, что дальше так невозможно. Твой ванс не видно в моей прихожей. Последний день, в котором ты не чужой. А дальше вверх по ступеням и завяжу. Прости, может, я повзрослела, может, ты спятила. Но что бы ты ни предложил, ответ отрицательный. В памяти размытыми картинами. Я говорю, она это Настя, день, а дальше мы по отдельности. Бросай, и полетел ты в небеса. Из памяти стираются пьяные голоса. Теряй себя по незнакомым адресам. Мы dead inside, dead inside.
сестра Асти, да, которую забыли в детском доме. Замри, и я запомню тебя таким внутри. Тебя море печали. Dead Inside здесь, конечно, въебало, мне кажется, только чтоб трек так назвать. Он тут настолько не в тему, блять, высранно этот оборот, что... Red флаги, как жаль, что мы друг на друга подсели прочно. Эффект мощный, но слишком много побочных. Безупречный, но порочный. Ты любовь или бегство от одиночества. Бросай, и полетел ты в небеса. Из памяти стираются пьяные голоса. Теряй себя по незнакомым адресам. Но мы dead inside. Бросай, и полетел ты в небеса. Из памяти стираются пьяные голоса. Старуха выучила новые термины. Такая, о, сделаю трек. Все, бабуль, блять. Давай, Dead Inside. 82-е место. Белый снег. Продюсер Al Smi. Al Smi исполнитель. Al Smi. Al Smi. Алло, привет, как ты? Иди нахуй, не звони больше сюда, блять. Нормально. Может, увидимся? Ой, слушай, ну сейчас так много дел. Понятно. Ладони выше, белый снег. Холодный, как и твой привет. Но почему оставил след? В душе не он, а твой портрет. А твоя мимика — это криминал. Милая душа, что оставит шрам? Тихо, не спеша, делаю я шаг. А ты два назад, опусти глаза. Как же ты обворожила мою голову? Я у Пика 2, да. Не разделиться поровну, а под ногами снег уже не хрустит. Это разбитого сердца куски. Ладони выжег белый снег, холодный, как и твой привет. Но почему оставил след? В душе не он, а твой портрет. Ладони выжег белый снег. Твой привет, но почему оставил след? В душе не он, а твой портрет. А ты потерял ее, она больше не твоя. Сменил дом даже. А это, видимо, и был Геопика, просто его не указали, потому что Al Smi везде. Чтоб забыть тебя как сон, просто так не повезло. Чисто мутит все на зло, чтобы сделали созвон, где скажем друг другу все. Алло? Нет, я... Нет, я не давал объявление, что куплю заниженную приору. Я не знаю. Нет. Нет, нет, не надо. Спасибо. Да, все, не надо. Угу. Блять, позвонили, что-то нахуй приору предлагают. Ладно. Ладони выжжет белый снег. Алло. Холодный, как и твой привет. Ты можешь меня звонить? Но почему оставил след? У меня уже своя. А и кавер же Геопики меня ей. Ладони выжжет белый снег. Холодный, как и... А это топ русских песен или просто топ чарты ВК? Ни одной англоязычной песни нет. Сука, с подключением к интернету, клоун. Здесь треки, которые набрали максимальное количество прослушиваний за последнее время, блядь. И так получилось, что слушают люди русскую музыку. Да хуя. Поэтому здесь она, блядь, в топе. Ферштейн. 81 место. «Взгляни на небо». Ремикс. «Галибри и Мавик». А также диджей Димиксер. Взгляни на небо, посмотри, как плывут облака, и солнце спеет нам с тобой не поймать. Взгляни на небо, посмотри, как плывут облака. Блять, это же эти братья, как их там, которые малиновое, это что-то там такое, у них они такой же, они все такое же музло делают. С такими же этими ду-ду-ду-ду-ду ударными. Забыл, как называются.
Карамазовы, Карамазовы, блядь, да. А, Гаязовы, Гаязовы, да. Почему так не везет, отчего душа болит? Черный ворон на твоей головой опять кружит. Все не то, да все не так, столько потерял тогда. Безответная любовь, нету дыма без огня. Где-то, где-то ты найдешь, где-то потеряешь. То, что было, не вернешь, что будет, не узнаешь. Пусть и дуло на душе, потерпи немного. Целый мир против тебя, иди своей дорогой. Но почему опять рэп? Ну, камон. Чел, это не рэп, держу тебя в курсе. Если ты реально считаешь, что это рэпом, то ты вообще не разбираешься в музыке и не знаешь теперь, что такое рэп. Я тебе даже больше скажу, мы до сих пор здесь не слышали ни одного рэп-трека. Ну так, тебе. Для просвещения. Летай против мечтай и чаще смотри на небо. Себя не потеряй, не важно где. А, да, но только OG Buddha, его парт. И то это в манере исполнения и так далее, это не рэп был. Небо, забудь, братик, забудь. Подумаешь, не сложилось. Придет время твое, ты скажешь, что получилось. Пиздец, дерьмо ремикс. Не знаю, это какой-то оригинальный трек, может быть, он лучше оригинальный, но это просто говнище. Ой, дальше, блядь, это пиздец, я уже вижу. Жиши. Исполнитель Литвин, блядь. Это, ну это, блядь, это... Тут даже не подходит поговорка, блядь. Мы это не просили, но мы это заслуживаем. Это мы это не заслуживаем. И не просили. 80-е место. А что думаешь, не засрут? Старый хуй встал. Это хит, пацаны. Амарок, стар, поп-стар, хуй встал. Да пизды мне твой Оскар. Кинул две бумаги на бензин. Довези меня в Бостон. Гагаринский дом 3. Нас позвали на рамс. Из-за лайков, репостов. Устал бегать от устава. Прыгать по кустам, притворяясь мангустом. Проблемы грузя до потери пульса. Но увидев ее, I'm a rockstar, popstar. This is дебошир, вышел из рашин. Oh shit, я не Яшин, но это вытащил. Я могу взрывать, но могу потушить. Не меняю близких на гроши, бэхи на парши. Жиши, пишиши, бля, лит энерджи. Пока ты спишь, мы спешим. Oh shit. Гражданин начальник, может, не пиши. Чё это? Не, это не взятка, это от души. I'm a rockstar, popstar, хуй встал. Да пизды мне твой Оскар. Кинул две бумаги на бензин. Довези меня в Бостон. Гагаринский дом 3. Нас позвали на рамс. Из-за лайков, репостов. Устал бегать от устава. Прыгать по кустам, притворяясь мангустом. Проблемы грузя до потери пульса. Но увидев ее, I'm a rockstar, popstar, хуй встал. У тебя на мой трек, у тебя какой, но у тебя маленький. Я не артист, но у тебя паника. Глянули в чарт и закрыли ебальники. Нож острый, усатый как Бронсон. Я теперь в твоем плейлисте. Трек такой же хороший, как и видео Литвина. 79-е место. Черное платье. Бодиев. Я знаю, будет горячо, но не черное. Стандартная хуйня опять пошла. Черные платья, черные платья. Когда же проклятие? Я знаю, будет горячо, но не черное платье. Ты так не пойдешь. Это платье на тебе, когда же проклятие? В моей голове 24 на 7.
твой силуэт, и мы с тобой назло всем или вовсе. Мы с тобой не будем после, но твоя любовь во мне, она не возле. Рядом я, буду градом я, буду за тебя, да. Я все за тебя отдам, лишь за тебя, мадам. За тобой по пятам я. Земля из-под ног уходит по телу тук. В итоге так занесут меня, так занесут меня. Ее нежная талия, мы дым и талия до безобразия. Без слов, без паники, без ссорья. Особо манишь нам все струня. Ее платье как магия, сводит с ума до безумия. Мне уж тошнит от этого парта, как они на репите это слушают. Кайфуют, блядь. В основном всякие эти пёзды, блядь, алкогольные. От которых прожигают свою жизнь, блядь. Ну и всякие ебланы. Я правда, я не... Я вот клянусь, я, сука, не хочу общаться с человеком, который слушает такую музыку. Это многое о нем говорит, блядь. Это просто пиздец. Нахуй, нахуй, блядь, таких людей. 78-е место, «Ветер меняет направление». Моя Мишель, у нее есть классный трек, который вот перепевка, помните, какой... Та-ра-та-та-та-та-ра-та-та-та. Это она исполняла, перепела. Вот, посмотрим, что здесь. Да, «Зима в сердце», которая. Но у нее, по крайней мере, хорошие вокальные данные. На самом деле нормас. Нормальная попса. Мне очень грустно, и как всего одна волна. Для моря мало, я ненавидела тебя и обожала, обожала. Ветер меняет направление, боюсь, что потерял тебя. За краем света жаль. Солнце шагнуло через форточки. Сколько вишневых косточек летит по ветру, летит по ветру вдаль. Для попсы нормально. Это получше большинства треков, которые мы послушали уже. Да, да, да. Меняет направление, боюсь, что потерял тебя. Мне нравится, как темп дропается перед партом, а потом опять разгоняется в стандарт. Нормально. Солнце шагнуло через форточки. Любовь вишневой косточкой. Пустить по ветру, пустить по ветру вдаль. Ну вот она нормально делает, как бы, вот второй трек, который мы от нее слышали, и нормально, нормально. По сравнению с тем, что тут, это, да. 77-е место, «Океаны», «Holiday Boy». Подарила, знаешь, я взамен дарю тебе верность. Сейчас посмотрим, когда разгон пойдет. Дарю тебе честность, дарю тебе мир. В ее глазах мои океаны.
падает. О, мы уже слушали его. Если будет надо, я за ней буду, буду падать. Мои океаны, мои водопады. Если будет надо, я за ней буду, буду падать. Мои океаны. Блять, ну это... Разнообразие есть в треке. Но это не говно. Это не говно. Особенно на фоне других исполнителей, опять же, он узнаваемый. То есть его услышишь и сразу поймешь, что это он. 76-е место, самый пьяный округ в мире. Добро пожаловать в мир дерьма и параши в перемешку с мочой. Макан. Мы, по-моему, слышали этот трек, блять. Ну, подтекст здесь просто охуенный. Блять, это пиздец, просто почитайте текст, я в ахуе. Вокруг ножевые пулевые, вокруг спортики и блатные, вокруг округа они в дыме, вокруг самый пьяный округ в мире. Тут уходит богу мало дыми, сделав эти времена лихими. Во имя добра и не гордыни, я надеюсь нам не стать другими. Пусть вокруг ножевые пулевые, вокруг спортики и блатные, вокруг округа они в дыме, вокруг самый пьяный округ в мире. Тут уходит богу мало дыми, сделав эти времена лихими. Во имя добра и не гордыни, надеюсь нам не стать другими. И у моих пацанов под ногами стерты маты, ринги и татами. Тут у моих пацанов за плечами те, кто ночами по ним скучает. Для мужчины честь дороже жизни, и со мной только те, кто это доказали. Клянусь, труса с непродлительным жизнь, а храбрость ее не убавит. На парковке джеб, джеб, чисто блатной сленг, сленг. С тачки слышен клэп, клэп. Бимер будто джет летает. На парковку джеб, джеб, чисто блатной сленг, сленг. С тачки слышен клэп, клэп. Бимер будто джаз влетает. Тут вокруг ножевые пулевые, вокруг спортики и блатные, вокруг округа они в дыме, вокруг самый... Это пиздец, он музыку делает для такой ЦА уебищной. Это охуеть, блять. Вот эти вот чуваки, вот эти вот спортики, блять. Зачем вы славите дьявола? Это его музыка. Это она звучит в аду. Это правда, блять, это правда. 75-е место, мы уже слышали трек «Мания», «Holiday Boy». Ну, вроде бы. Горы дыма, горы дыма, в стакане тает. Красота ее небесна. Моя милая замирает. Без тебя вокруг все стало пресно. Я так бы любил твою пение в душе. Кроме тебя, ты все как будто. Но сейчас припев узнаете. Но когда мы далеко болят души, это все-таки любовь или я душный. Мания, меня тут свели с ума ее желания. Твоя любовь вызывает привыкание. Растворили мой рассудок лишь касания. Я вцепился в твое тело, будто мания. Ты мой грех, боль, мое покаяние.
ярким сиянием. Боже, посмотрите, что это за талия. Я вцепился в поэту, суббота Мария. Ради тебя буду страдать вместо болтовни. Ради тебя не грех предать, разрушить целый мир. Ты или сила, или слабость, чертов криптонит. Сколько нам осталось разлетаться на куски. Я согласен тут упасть. Final round решено. Зависимость и страсть. Леди Айс, мистер Минду. Мания. Меня тут свели с ума ее желания. Твоя любовь вызывает привыкание. Растворили мой рассудок лишь касания. Я вцепился в твое тело, будто мания. Ты мой грех, боль и мое покаяние. Но улыбка озарила все сияние. Боже, посмотрите, что это за талия. Я вцепился в твое, ты суббота мания. Ну ладно, мы это слышали, да. А что думаешь насчет того, чтобы послушать рандом треки? Ничего, не думаю, что это хуйня собачья. Да, спасибо большое. 74-е место. Таро. Добрались они сюда из Инстаграма. Егор Крид. Тендерли Бое. Егорик. Ой, бля. Ой, бля. Давай. Не надо. Надеюсь, будет окей. Не надо. Надо, надо. Я не буду. Я больше не буду. Будешь. Человек, который впервые, блядь, начал говорить в мире здесь. Она снова полюбила, снова не того. Все заранее рассказали карты Таро. Слезы по щекам, дождь окутал район. Как бы нам хотелось, как раньше вдвоем. Она снова полюбила, снова не того. Все заранее рассказали карты Таро. Слезы по щекам, дождь окутал район. На мои кроссы видели так много разных дорог. А твои кроссы, надеюсь, видели только моего дома порог. Мы разной породы, мы разной погоды. У меня доходы, у тебя расходы. В одном мы похожи. Ты любишь себя, я люблю тебя тоже. Внутри, сука, так темно, будто гаснут фонари. Забирайся мои деньги, но, пожалуйста, не ври. Мы не плачем от ударов, нам все это допит. Слезы пацана прольются от любви. Она снова полюбила, снова не того. Все заранее рассказали карты Таро. Слезы по щекам, дождь окутал район. Как бы нам хотелось, как раньше вдвоем. Она снова полюбила, снова не того. Все заранее рассказали карты Таро. Слезы по щекам, дождь окутал район. Да, я напрасно ищу в тебе то, что когда-то давно я сумел разглядеть. Да, я вернусь все расставить по полкам, расставить все точки. Дай мне пару недель. Переживай, это будто метель. Дай улететь. Когда ты уйдешь, мы будем висеть. Мы будем гудеть. Внутри, сука, так темно, будто гаснут фонари. Забирайся мои деньги, но, пожалуйста, не ври. Мы не плачем от ударов, нам все это допит. Слезы пацана прольются от любви. Она снова полюбила, снова не того. Все заранее рассказали карты Таро. Слезы по щекам, дождь окутал район. Как бы нам хотелось. Она снова полюбила, снова не того. Все заранее рассказали карты Таро. Слезы по щекам, дождь окутал район. Как бы нам хотелось, как раньше вдвоем. Короче, на удивление, для попсы это нормально. Это нормально, это не говно. Не говно, не говно. Это ужасно, кто-то пишет, но это нихуя не ужасно. Если сравнивать даже со многими другими треками, это не говно, определенно. Вот. Поехали дальше. 73-е место. Повело. Анна Асти. Блять, она постоянно в топах, блять. Уже полгода, блять, это пиздец. Это старые треки, она уже, прикиньте, сколько, даже может быть больше. Это ебануться. Я, кажется, в край достал свою пару. Какая же она популярная, ебануться просто. Последние сутки она не снимает трубок. И в этом, конечно, конкретно его заслуга.
разговоры. Чат уже жопой трясёт, блядь. Я теперь засыпаю дольше, не смотрю на других парней больше, но залью сторис этим трэш. Ну давайте, раз вам нравится, погромче сделаю. Я так сильно по тебе скучаю. Спросишь, где ты сегодня тусите? Я с девчонками за чашкой чая, как в сериале Sex and the City. Мы поехали плясать, ждёт такси у кафе. Даже выпить не успела, а как будто под шофе. Говорила, не влюблюсь больше всем на зло. Но ты только появился, и меня повело. И меня повело. Всё поехало по плену. И меня повело. Всё поехало по плену. Я опять улыбаюсь экрану своей мобилы. Боялась, больше не влюблюсь, но снова полюбила. Я с тобой абсолютно тотально всех забила. До тебя у меня как будто одни дебилы. Не из лодки, но я смущаюсь в разговорах с тобою ночами. Но залью сторис этим трехом, чтобы дать тебе знать об этом. Настроение бешено скачет. Спросишь, где ты сегодня тусите? Я опять посмеюсь, заплачу. Мы в кафе рядом с Москоу Сити. Мы поехали плясать, ждёт такси у кафе. Даже выпить не успела, а как будто под шофе. Говорила, не влюблюсь больше всем на зло. Но ты только появился, и меня повело. Короче, знаете, в чем успех Анны Асти? В том, что текст ее песен, он пиздец как бьет по-женскому. У нее все треки про это, и она это хорошо оборачивает. У нее прям жесткая ЦА девочек, и она хорошо бьет в чувственные струны девок. И из-за этого, конечно, такая популярность. Она прям пяу! Вот. Ну, блядь, молодец, что я могу сказать. Молодец. Новый день, 72-е место, Мияги Эншпиль. Новый день, о, нет, придет другой. У меня геморрой. Кровоточит, сука, каждый день. Ну давай уже, блядь, вступление. Не прячь от мира, земля не прячь людей, не прячь любовь рапира. Острая судьба травила возгласами край. Видимо, пыра, без этих тяг прибуду бред. Не прочь, нужен покой, так забирай его с собой и юзай за районы лира. Тебя никто не спросит, кто такой. Игра, что свеч не стоила вердиктами палит опять. Дымит папира, куплетами мы разбавляем ночи. Праздником тебе будет релиз, мы растворим вечер. Не врастай во три в глаза, интрига, бузы, бизи, бой на базе. Братья на низах, искусно делали битва. Развяжет руки новый день, и крейсер тронется опять. Изнеможденная вселенная за то, чтобы начать. Новый день, новый день. И плотным шагом, полным ходом, берем, видим и встречаем. Новый день, и новый день. Плотным шагом, полным ходом, берем, видим и встречаем. Новый день, и новый день. Плотным шагом, полным ходом, берем, видим и встречаем. Новый день, и новый день. Плотным шагом, полным ходом, берем, видим и встречаем. Мавит
этот день я без идей не сумел нарулить вайб. И теперь этот мод мой мунлайт. Наклон хайп, это жизнь, это лайфстайл. И еще в этот раз чую носом. Мы раздуем с родными на блоках, возвращаясь в места, где я ростом. Меня рады увидеть снова. Новый день, новый на мух, мне нужен понятный, добрый, нужен походу, куфит, хоть динамик, нужно поток, овации, тут больше смысла и меньше танцев. Ход, ноги, круги, под круги, тет-а-тет на миг, разговор души. Смелый малый снес рэпом полстраны, гордым воином топал под битым. А в этот день я без идей, но сумел нарулить вайб. И теперь мои братья живут в кайф, позаботься о близких, no cry. И еще в этот раз чую носом, мы раздуем с родными на блоках. Возвращаясь в места, где я ростом, меня рады увидеть снова. С Богом. Понятно. Ну, Мияги, блять, не знаю. Для меня он звучит всегда одинаково. Слова стали понятны, стареют пацаны, блять, да. 71 место, матушка. Бля, вот это что-то новенькое. Татьяна Куртукова. Здесь нет караоке. Поэтому. Так. В утренней росе цветок, соловья запев свисточек, сок березовый глоток. Тишины послушать волю по тропинке в лес густой. Сейчас бы дроп какой-нибудь рэмбишный, чтобы она хуярила под рэмбишу. Матушка земля, белая береза века. Для меня святая Русь, для других заноза не так. Матушка земля, ой, белая березняка, для меня святая Русь, для других занозняка. Сколько мне еще годочков у кукушки поспрашать? Ну что-то свеженькое. Про любовь свою девичью на ромашке погадать. Русы, вставай против ящеров! Переёб жопой. Матушка земля, для меня святая Русь. Матушка земля, белая березняка, для меня святая Русь, для других занозняка. Матушка земля, какой-то глоток свежего воздуха по отношению к тому, что мы слушаем. Нормально. Матушка земля. Матушка земля. Для других заноза не так. Нормально, нормально, нормально. Было хоть что-то достойное за время, пока слушаете. Она асти была. 70-е место. На белом покрывале января. КамАЗ. Тот самый, который отправляет людей в другой мир. На белом, белом покрывале. Ну, это мы, да. Января. А, это перепевка? Января. Походу, да. На белом, белом. Чё за говно, чел? Вот дано долгожданное лето игривое. Время закатов и рассветов. Ебать, хуйня. То ли от сказочных нас
наслаждений, жаре на зло. Снятся январские мне видения, но в них тепло. На белом, белом покрывале. Блять, какое говно, блять, пиздец. Блять, это очень плохо. Это ебать хуёвый микс, это ебать хуёвое исполнение. Это, понимаете, что напоминает? Когда дети каких-то популярных артистов или еще чего-то идут поступать, их пропихивают, они берут какой-то старый трек и начинают его петь, и это все хуёво получается. И это вот, как, вот такое ощущение, что, блядь, вот он как внучок кого-то. Лучше пусть груз дальше развозит, блядь. Вот КамАЗ занимается грузоперевозками. 69-е место. Север от Ткимали и Лолита. Соус запел. Охуеть. Лолита, блядь. Погоди, это та самая Лолита, которая а.к.а. колбаса? Алкоголь в моем теле. Хочу, чтоб ты верил. Я больше не умею. Ориентация север. Алкоголь в моем теле. Хочу, чтоб ты влагал. Я больше не умею. Потерял веру, мир стал серым. Я не знаю меру. Еду последнего дождь по стенам. Кровь по венам, да тоскую, но не верю. Не верю у окон, как будто тупой манекен. Прячусь за шторами, не люблю день. В голове горький октябрь и приторный стрел твой. Сто раней сильней, чем сотня гвоздей. Ангел кричит забей, дьявол шепчет залей. И я ныряю в бассейн алкогольных ночей. Ведь я больше не твой, ведь я больше ничей. Алкоголь в моем теле. Хочу, чтоб ты верил. Я больше не умею. Ориентация сфера. Алкоголь в моем теле. Хочу, чтоб ты влагал. Я больше не умею. По-лобовому стекают осадки. Я по-любому разбит, но в порядке. Скорость залечит мне раны, навряд ли. Но я набрал еще без оглядки. Я лил на все, я покрылся льдом. От меня мир, где мы не вдвоем. Дэд, Сига, долбит гром. Под новый грустный русский фон. Я вел сто пароли, но тебя так и не понял. И чтоб забыть о боли, съел этот запретный плод. Сейчас я среди звезд, во мне ничего живого. Я теперь космический, в прямом смысле слова. Вот в чате написали, могли лучше сделать. Ну, реально, как будто не догнули. Вообще ни о чем. То есть, могло, в принципе, получиться нормально. Но просто обосрали, по сути, оригинал. Ебать, дальше это просто нахуй. Скупская какая-то хуйня. Шараут. Гуф. Он жив еще? Баллер. И VSXV Prince, блять, пиздец, чел, которому, походу, только 14 исполнилось, судя по нику. Ламчи зики, как Райан, братан, я дико напален. Сколько прикладов на блоке, сколько прицелов на дальнем. Мы не забыли о боге, твои кенты, мои ноги. Но вы забыли, я помню, ты фотки скинул, я понял. Да, я зики, как Райан, и тут она на не лайн. Ару, найн, на лайн, был умер лайн. Чего, блять? Да, зики, как Райан, и тут она на не лайн. Ару, найн, на лайн, был умер лайн, и вайн. Забурились на бал, чтобы строить концерт. Он захлебнулся, блять? Раскурили на всех. Или чё? Всем районным шарал, я в режиме берсет. Ты чем факт мусорам, чисто южный акцент. Баллер, полгорода на допах. Слышь мне похуй, у кого ебало светит в топах. Опа, самое главное это вера в Бога. Место встречи джума, увидимся снова. Я считаю бабки, объезжаю пробки. Я без гонорара не хожу на их тусовки. Пацаны на травке, мы на тренировке. Я все так же обожаю белые кроссовки. Уберите руки, эти пьяные подруги. Не торчу в ТикТоке, не сижу в Фейсбуке. Разные дороги, небо посылает знаки. Принесите мясо, тут голодные собаки.
кино, кино снимать не надо нам. Свою любовь подари пацанам. Блять, гуфа, гуфа, давайте. Она сама смотрела мне в глаза, а я не смог ничего ей сказать. Кино, кино снимать не надо тут. Я знал финал, к тебе не подойду. Цветы, букет подарил в пустоту. Купил билет, улетел в Алмату. Никогда такого не было, и вот опять, бля, я не привык себе изменять. Инста-любовь продержалась 4 года. Сейчас я сижу и с нетерпением жду развода. Бывает, хули, но было и было. Огромное спасибо за Тину. Ты красивая, тебе все по силам. Найдешь себе молодого перспективного. Будет возить тебя по миру. А я, как всегда, туда-сюда. Пхукет, Москва, трава, братва. Казахстан, Алга, Бали, Расха, Астана, салам, салам, Алма-Ата. Едем дальше, нахуй с моего пляжа. Я буду холостой, но зато буду заряженный. Они приходят и уходят, а я все там же. На картах с пацанами, хохот и кашель. Блять, он все про свою бывшую, блять, пиздец. Чел, блять, не может пережить нихуя. Говно. 67-е место, «Река», блять, Мияги Эндшпиль. Ну, сейчас будет то же самое. Немного послушаем и скипнем, потому что ничего они нового не дадут, блять. Заряжен будет, да. Шиза моралиста, неадекватная лирика, кипа каракуль. Асталависта, пристань лишних благ. Когда-то хотели на запад, ныне же больше бы дома всегда будет мало. Надо быть рядом, люблю тебя, мама, хочу повторять. Упиваясь улыбкой родимой, самое-самое. Освободи меня тихо по имени, поговорим о насущном. Буф, то заряжен, то в рехабе. Отрезок времени пришлым пущего. На газах или когда, мысли сок или вода. Яркий свет или темнота, кедами юзали мы города, вы могли догадаться. Это не розовый говор рутинных историй, колючих акаций, видно, трогали вас за живое. Пора просыпаться, всегда будет мало. Надо быть рядом, люблю тебя, мама. Хочу повторять, упиваясь улыбкой родимой, самое-самое. Когда будет отравлена последняя река, погаснет солнце, мы поймем, поймем наверняка, что делали что-то не так. Все мы делали что-то не так. Когда будет отравлена последняя река, погаснет солнце, мы поймем, поймем наверняка, что делали что-то не так. Все мы делали что-то не так. Ну, блядь, для меня Мияги, в принципе, заебись поет. Есть у него такие цепляющие треки, хотя я его не слушаю. Ну, блядь, вот одинаково. Слишком одинаково. Один раз послушаешь Мияги, послушал всего Мияги. Ой, дальше. 66-е место. Запах ее темных волос. Скоро узнаем, каких, лобковых или нет. Настя Бейб, White Boy X и Soul Way. Меня везут колеса мимо спальных виражей. Тебя везет другой, он на матовом AMG. В подборках твоих песен лишь одна доводила до слез. И ты сама сказала, что у нас было. Кстати, у тебя, походу, клёвый уголь и табак для кальян, так как прям надолго хватает. Открою тебе прикол, друг. Дело не в угле и не в табаке, дело в забивке. Это очень важный момент. И контроле температуры. Эти два фактора влияют на продолжительность кальяна. Всё. Не всерьез. Повсюду. Запахи тёмных волос. На пассажирском клубе лежал букет алых роз. Тех, что я тебе не принес. У нас с собой их теперь в душе один лишь мороз. Повсюду. Запахи темных волос. На пассажирском клубе лежал букет алых роз. Тех, что я тебе не принес. У нас с собой их теперь в душе один лишь мороз. А мы теряем потом, ищем подобие. Жизнь монополия, не Калифорния. Хуета. Закрыл глаза, тебя нет, плюс однофобия. Ты мое счастье, ты ж моя утопия. Там как я уеду, малый загадки. Чтоб взгляд не кинуть назад. Ты мне опыт, ты лишь это наберешь меня поздно ночью. Я выучил весь твой почерк. Ты стала чужой так быстро. На этом мы и закончим. Повсюду. Запахи темных волос. На пассажирском клубе лежал букет алых роз. Тех, что я тебе не принес. У нас с обоих теперь в душе один лишь мороз. Повсюду. Запахи темных волос. На пассажирском клубе лежал букет алых роз. Тех, что я тебе не принес.
за счет музыки только увозят. Здесь даже музыка хуйня. В одном парте более-менее, остальное, ну, лично, на мой взгляд, полное дерьмо. Ладно, мы все выше и выше, и надеюсь, что сейчас будет более разнообразнее. Everybody by India. Но это, походу, будет хуета. Снова один, снова не знаю, куда мне идти. Я выносим, снова по городу ловлю огни. You wanna see, ты ощущаешь мой главный мотив. Ну подожди, ну подожди. Everybody knows you. Ты красива ночью, как огни горят. Ну это твои, блядь, ну это... Все твои причуды нравятся мне очень. Эти стандартные восточные завывания уже, блядь, по-другому не скажешь. Заебал. Don't stop, наверное, мой путь не... Главное, ни мозгов, ни умения так петь не нужно, к сожалению. Ну ладно, здесь про исполнение это хуй с ним, современная музыка вообще уже не про это. Ну это пиздец. Ну я думаю, скип тут понятно, весь трек понятен, блядь. Твой романс. По-моему, мы, кстати, тоже это слышали. До сих пор в топе. Holiday Boy. А может быть и нет. Мою любовь не убьет самый горький яд. Когда вокруг мир гонит, копья в нас летят. Останемся с броней, тут только ты и я. Ты моя свобода, ты анархия. Из-за тебя стихи под кожу. На него исполнение хотя бы интересное. И музло. Да, уши не кровоточат, да. А я снова закрыл глаза, твой силуэт представляю. А мне бы в небо его бирюза. Твой взгляд напоминает, между нами взгляда полоса. Пустую постель обнимаю, надо будет согрешить, я буду за. Ведь твоя любовь лучше любого рая. Напоминает, есть немного такое по музлу. Из-за тебя стихи под кожу. Из-за тебя отдам я все, как декадент. Из-за тебя я безнадежен. Ты мои ноты, а я просто. Из-за тебя стихи под кожу. Из-за тебя отдаю я все, как декадент. Из-за тебя я безнадежен. Ты мои ноты, а я просто. Просто твой. Ну вот он выделяется, это определенно не говно. Манера исполнения, музло, здесь плюс. Ой, а дальше походу хуйня, особенно по превью картинки. Go-go, Руби, go, Рашбе. Мы с пацанами ехали на тачке нашей, потом нас тормознул. Ладно. Причем я хочу обратить внимание, что это другой исполнитель, мы его еще не слышали здесь. My life is going up bully. Лови наш бай, здесь все забыли про боли, не боли, май май. Реально музло для полудурков и прошмандовок каких-то. My life is going up bully, ну лови наш бай, здесь все забыли про боли, не боли, май май. My life is going up bully. Go-go, я за рулем, со мной воу-воу, давлю на газ.
подвязки, чит кол-кол. Одних не видали, ноги на педали, чтобы не догнали, детка кол-кол. Я за рулем, со мной воу-воу, давлю на газки, чит кол-кол. Одних не видали, ноги на педали, чтобы не догнали, детка. Красное платье стало черным, тот бокал остался полным. Вариантов нет, ты сделал all-in. Ты либо здесь, либо пиздец полный. Уже не как раньше, уже в добро уходят фальши. Я помню все и всех, и наши те дни проходят, едем дальше. Коко, блять, все-таки пробивается сущность, видимо. Ладно, нахуй. Дальше. 62-е место. Танцы. НЛО. Я тупею, пощады. Нет, никакой пощады. Тупее, тупым жить веселее и легче. Приходи ко мне вечером, я слышали? Люблю наши летние встречи. Тепло июля, красивые плечи. Ее держу в мои летние вечера. Вечно жду. Летал вдоль берега, высоко. Полюбила босика. Гуляем по Василькам. Слышно, как бежит река вдоль берега, высоко. Красоты твоей цена. Погубила пацана, погубила. Танцы, мы устроим танцы. Ты такая классная, крутишься в пространстве пьяными глазами. Хочется влюбляться, завтра не настанет. На сегодня танцы, на сегодня танцы. Мы устроим танцы. Ты такая классная, крутишься в пространстве пьяными глазами. Хочется влюбляться, завтра не настанет. На сегодня танцы, на сегодня танцы. Хоть отличается. Подобрался, мы где-то в пространстве космических станций. Даем этот концерт, не будет оваций. Ты знаешь, что в конце, поэтому клацай. Губами касаюсь ее кожи красной. Есть много красавиц, ее нет опасней. Я глупо влюбляюсь, во сне иду за ней. Есть много красавиц, ее нет прекрасней. Танцы, мы устроим танцы. Ты Блин. Такая классная, крутишься в пространстве пьяными глазами. Хочется влюбляться, завтра не настанет. На сегодня танцы, на сегодня танцы. Мы устроим танцы, ты такая классная, крутишься в пространстве пьяными глазами. Хочется влюбляться, завтра не настанет. На сегодня танцы, на сегодня танцы. Привет, Олег. Слушайте, я уже после сегодняшнего топа готов и на это. Блять, дальше опять дерьмо, крепчайте. 61 место заводит Jack One и AVG. Болик и Лёлик, блять, опять исполняют. Меня заводит запах её волос. Опять эта хуйня. Спросит, а мне контакт, решу этот вопрос. Пиздец, заводит запах её волос. Как так, высокий спрос, а мне контакт. Алло, как ты, где ты, кто там под твоим капотом? Твой шпагат широковат, я будто ебу дочь Жан-Клода. Дам и холла, парень пьяный молот, редкий как кола. Влезаю в голову сходу. Привет, и Форд. Растекаюсь как хохла. Уже не сможешь даже улететь. Погода нелетная, пиздец. Погода улетная, пиздец. Но твой пилот так и не успел. Какая хуйня. Ты сильно стала кусать. Я жил снова и встал. Так что тащи сюда свой зад. Я горы по колено, градусы пути. Ты хочешь выпить, я хочу к ночи. Молча в твоих мыслях я испорчен. Ты вроде мокрая, вроде не тучи. Твои разговоры всегда громком. Я же ломаю все на коротком. Рак это пота, тупота, пота. Мой стиль быть чуть-чуть народным. И голос максимально ублюдочным делать. Но, понимаете, голос пацанский делается. Это важно.
Даже это лучше, блять. Ребята, к сожалению, дальше тоже дерьмо. Я вижу по исполнителям. Трек под названием «Моя». Ну, вернее, по одному исполнителю точно. Неки, Алимонт и Ксё. Чего, блять? Кто в окнах? Клопы или что? Твои губы в окна, а, губы. В комнате сияют, твое тело ждет окна. Чё, блядь? Ты не доверяешь, под радары летаем. Капли дождя на стекле, твоя рука в моей руке. Твои губы в окна, в комнате сияют, твое тело ждет окна. Ты не доверяешь, под радары летаем. Капли дождя на стекле, твоя рука в моей руке. По ошибке пришел снова к тебе домой. На репите твое имя снова сам не свой. Я за тобою по пятам, моя родная, знаешь. С тобой день рассвет, ты по ночам не замечаешь. Меломан, я твой меломан, но мало слуха хулиган. Ревновал снова ее под утро. Возьми ты мое сердце, мою душу. Со мной здесь останешься, ты мне неравнодушна. Она улетает со мной ночью, бейба. Меня покидала муза, я был с ней там. Но я тебя не теряю, кричу снова love you. Твои губы у окна, в комнате сияют. Твое тело ждет огня, ты не добираешь. Под радары летаем, капли дождя на стекле. Твоя рука в моей руке. Твои губы у окна, в комнате сияют. Твое тело ждет огня, ты не добираешь. Под радары летаем, капля дождя на стекле, твоя рука в моей руке. Почему они постоянно поют про женщин? Потому что продается долбоебкам эта хуйня. Ой, блядь. Сука, я поставил твой стрим на фон, пока выбирал себе одежду и чуть не купил куртку-гусеничку, блядь. Ребята, дальше еще один пиздец. Вообще сегодня стрим настоящее испытание вашей дисциплины, ваших нервов, вашей устойчивости. Те, кто выключили стрим или переключили его, они пососы слабые, они, понимаете, у нас Спарта, у нас идет отбор. В Спарте выбрасывали детей нахуй больных, мы их проверяем психологическим давлением. Сильнейшие остаются на стриме, вот слабые умирают от кринжа. 59 место, Асфальт 8, Макан. Подо мной хуй, братана. Я ебашу на нем туда-сюда. Он закурит, но я бросил. Подо мной М5, асфальт 8. У нее биркин цвета осень. Она закурит, но я бросил. Айс занижает градус Роксида. Подо мной М5, асфальт 8. У нее биркин цвета осень. Она закурит, но я привет, бросил. Айс занижает градус Роксида. А я... У нас нет пути назад, у нас перегреты тормоза. У нас одна карта на руках, круто. В магнитоле Кадиллак, да мы деловые на делах. Взяли разгон, взяли размах. Но я видел, как толпами едут назад те, кто поехали на деньгах. Подо мной М5, асфальт 8. У нее биркин цвета осень. Она закурит, но я бросил. Айс занижает градус Роксида. Подо мной М5, асфальт 8. У нее биркин цвета осень. Она закурит, но я бросил. Айс занижает градус Роксида. Это Маквинг, чао, да. Ладно, все, спасибо, трек пиздатый, больше мы его слушать не будем. 58 место, немерено. Лампа Бикт Элли на маковом поле. Нихуя себе, что-то новое. Словами не описать красоты, что я видел сегодня во дворе дома. Так смысл же мне говорить о того и не стать тебе более знакомой. Более знакомой. Ну ладно, там походу дроп будет разъебный, раз это выстрелило. Я любовь эту буду теплить и вынашивать так, чтоб она разрослась во мне дерево. Чтобы кончики пальцев стали ею окрашены. И чтобы ее во мне немерено. Блять. Немерено. Блять, это реально бард, только я с дебафом. Любовь, это буду
жду девку. Там она в своем белоснежном белье тихо-тихо от счастья плачет. Ее бы укрыть, ее бы обнять, ее бы раздать. Дай Бог ее хватит. Дай Бог, слава, слава Господу нашему. Слушайте, это лучше, чем вот все, что вот, вот там всякие маканы, бля, и вот так далее. Серьезно, это реально можно послушать, хотя бы не блевать не тянет. А вот дальше мы будем блевать. Тащите тазики, берите чашки, подставляйте ладошки. 57-е место. Любовь качает басы. Леня! Качают эти басы, если чем-то обидел, прости. Затыкаю тебе лопасти, крести на кресте, но мы с тобой только вместе взлетим. Любовь качает эти басы, если чем-то обидел, прости. Затыкаю тебе лопасти, крести на кресте, но мы с тобой только вместе взлетим. Она взрывает танцпол с типами, что ей у отцы. Считал что, твои блядь? Сообщения, как в них посыл. Что, блядь, ты сказал? Стоит сказать мне, что я не скучаю больше. Твоя любовь покатится ко мне, как будто Порше. Мы друг друга мания, держим будто пирания. Знали бы мы то, что так получится заранее. Что сердце разбито, как нам тут найти выход. Что мы у всех знамениты, как отойдем из извините. Любовь качает эти басы, если чем-то обидел, прости. Затыкаю тебе лопасти, крести на кресте, но мы с тобой только вместе взлетим. Любовь качает эти басы, если чем-то обидел, прости. Затыкаю тебе лопасти, крести на кресте, но мы с тобой только вместе взлетим. Баба премиум класс, все остальные каршер, светишься. Блять, пиздец, баба что-то премиум класса, все остальное каршер, блять. Каршер — это твоя жопа, Леня, судя по исполнению и твоим завыванием. Такое ощущение, что тебе пенисы показывают в процессе, блять, того, как ты исполняешь трек. Это такой на-на-на-на-на, а-на-на-на, а-на-на-на, а-на-на-на-на. Блять, говно ебаное. В городе грил, яш и фолк. Блять. Нахуй, я думаю, ничего хорошего ожидать не стоит, блять. Поэтому тазики не убирайте. Самая тупая боль тащит нас с тобой. Только не скоро это любовь или алкоголь. Я думаю, второе в кровь, мои руки в кровь. Тот же трек не повторю, жаль тебя это не тронет. В городе миллион.
То же самое. Вот серьезно, я не как дед на эту тему пержу. Это ужасно. Они все сели на этот коммерческий саунд для быдляка, на который такие же быдлобабы подсели. И вот, пожалуйста, что мы получаем. Дальше такой же пиздец. Блять, дальше вообще пиздец. 55-е место. Юг. Маккейн. Или Маккан, блять. Короче, та самая молния из тачек. Молния курильщика. К чао, блять, на инвалидной коляске. Который на своей бэхе, блять, асфальт что-то косит. Ебанутый. Птицы летят на юге. Я пытался от наших юг. Сансара снова вращает круг. За каждой тягостью будет радость. Помни, мой друг. Птицы летят на юге. Пытался от наших юг. Сансара снова вращает круг. Смотри, я все еще стою, все еще в строю. Птицам нужно тепло, птицы летят на юг. Дым летит с востока на запад, им забирают с рук. Как ты, друг, поднял планку, сузился круг. Да ладно, друг познается, когда на юге вдруг станет прохладно. Улица Мама, улица Угро, улица Кладман. Улица Блатная, улица Мастер Спорта. Но пьет залпом, стреляет залпом тоже. Без разбора, прикинь. Мы и есть улица Пальто, остальные враги. Птицы летят на юг, подальше от наших юг. Сансара снова вращает круг. За каждой тягостью будет радость. Помни, мой друг. Птицы летят на юг, подальше от наших юг. Сансара снова вращает круг. Смотри, я все еще стою, все еще в строю. Да, орнитолог Макан, небольшой курс школьной программы за 3-5 классы, спасибо ему за это, полезно было. Дальше опять говно, я уж по исполнителям ориентируюсь, я уже все понимаю, я, знаете, в сортах говна, говорит, не разбираюсь, а я, блядь, разбираюсь. Туда, где лето, ну, действительно, птицы летят на юг, туда, где лето, они, сука, скооперировались, походу, да? Ну, типа, что вообще, блядь, был контент нереальный. Читаешь название и продолжение трека. КамАЗ и зомб. Моя душа болит так сильно, что мне тяжело дышать. Держаться не за что. Опять это, да? Ударник. Держать мне. Тебя прижать бы и не отпускать тебя никогда. Но только этот путь никуда. Это могли бы быть мы с тобой, но ты играла с моей судьбой. Я не останусь, хоть голос твой стал совсем чужой. Я бегу туда, где лето, но в этот раз есть два билета. И мы танцуем на столета, и я баду в пистолет. И не вернусь к тебе. В этот раз есть два билета, и мы танцуем на столетом. И я баду в пистолет, и не вернусь к тебе. Надеюсь, это будет чартерный или рейс. Пилоты смогут выпрыгнуть и спастись на супер парашютах, которые сработают. А ты, на тебя парашюта не останется. 53-е место. Last of Us. Мияги и Эндшпиль. Что ж, еще один раз то же самое. Эй, не ешь эти грибы, они сделают зомби, блядь. Намереваю жить без этих умберина. Себя все то, что должен, сохраняя круг долина. Оба мелодии ждут наших побед, и, блядь, нет, нет, друг, не трогай себя. Ты бля. Прибереги ты теплоту. То же самое опять. У Мияги то же самое. Значит, пожертвовать себя мы фибры. Заебало. Несомненно, будем рядом, создавая красоту. Здесь она вот, здесь она вот. Создана для тебя, дабы все расшибить, что не угодно нам. Лейся, мелодия. Печали покуда тут никуда не деться. Разделим ее пополам. Здесь она вот, здесь она вот. Создана для тебя, дабы все расшибить, что не угодно. Лейся, мелодия. Печали покуда тут никуда не деться. Разделим ее пополам.
Отпусти и отведи свои распутные глаза. Я думаю, смысла нет даже слушать, и то же самое. Блин, Мияги неплохой исполнитель в целом, но с Эндшпилем вот этим вот, ну, блять, они... Но здесь, наверное, опять же, коммерческая основа, они вынуждены делать то же самое, чтобы продаваться дальше. Узнал, что девушка, которая нравилась, слушает этого Макана, теперь она мне внезапно перестала нравиться. Блять, чел, я не удивлен. Дальше, ребята, возможно, что-то нормальное. Инстасамка. Грустный дэнс. 52 место. У нее дежавю в этом месте. О, а тут уже можно и жопами покрутить чуть-чуть. Когда были вместе. Давайте, разогревайте пятые точки, на припеве врываются жопы. Она не злилась никогда на своих бывших. Она не играет разные роли. Клубничок. Она покупает Биркин, Баттега и роли. Она не будет плакать в старом Порше. Она будет сиять больше и больше. Она не слушает больше грустный дэнс. За ней подъедет сегодня. Главное, чтобы дроп был хороший. Все ее бывшие чувствуют этот стресс. Что не она с ним напрягает ночью свой пресс. Она не будет падать по барам-барам. Ну, слабовато. Очень хуёвый выход на дроп, блять, однотонный. Не хватает. Слабо, да. Она не ждет ни одной минуты. И ей нетрудно заплатить за подругу. Отбой жоп. Мы купили одинаковые сумки. Коктейли летят нам сами в руки. Ее карманы набиты деньгами. Когда мы вместе, мы смеемся над вами. Чтобы так жить, она училась годами. Она стала богата в одно касание. Она губами, видимо, по члену. Грустный дэнс. За ней подъедет сегодня Mercedes-Benz. Все ее бывшие чувствуют этот стресс. Что не она с ним напрягает ночью свой пресс. Она не будет плакать по барам-барам. Она танцует в самом центре зала, как мама. Все знают, она королева, но ей мало-мало. Ее вибрации настроены на кучу нала. Она не будет плакать по барам-барам. Она танцует в самом центре зала, как мама. Все знают, она королева, но ей мало-мало. Ее вибрации настроены на кучу нала. На кучу кала. Чисто танцевальный трек, что в клубничках в Рубате девки слушали и представляли себя лирическим героем этого трека. Но слабо, слабо. Ребята, дальше опять инстасамка и опять Лолита. Хо-хо-хо, внезапно колбаса дает о себе знать. На Титанике. Ну, поняли, да? День на Титанике. В моей голове бенде, со мной Лолита на фенде. На фитерпе легенда, в этом гипе за деньги. Моя яхта не Титаник, мой муж богатый, как нефтяник. Я надену купальник, другая фотка на память. Не надо, нет, не надо громких слов. Не надо твои. У Лолиты получше, но трек оригинальный хорош, да. Без меня ты не увидишь сладкий сон. И не доплыть тебе до моих берегов. С экрана ты увидишь все по моим глазам. Надеюсь, там будет Лолита-то на треке. Что я испытываю чувства только к деньгам. Я уплыву по радио. Титаника. Нет, не надо слов, не надо паники. Это мой последний день на Титанике. Вот и вся любовь, снимаю бантики. Это мой последний день на Титанике. Добывать небо на луну.
Бля, жалко Лолиты мало, на самом деле. Я бы хотел послушать ее полноценный пар. Смотрю в твои глаза, и я в них утону. И только я могу нырять на эту глубину. С экрана ты увидишь все по моим глазам. Что я испытываю, чувствую только к деньгам. Я уплыву по радиоволнам. Моя яхта не станет Титаником. Вы не мой капитан, а я не ваш океан. Так оставим ненужные проводы. Вы не больше, чем спам, разлитый по сердцам. Нет, не надо слов. Это мой последний день. Как будто хуёво свели Лолиту на самом деле. Вот и вся любовь. Снимаю батики. Это мой последний день в акробатике. Слушайте, ну Лолита молодец на самом деле. Этот трек на Титанике, он классный. Он классный. Он даже сейчас типа заебись слушается. Вот, ну блять, по этому треку странно, вот ее как-то хуёво свели, как будто бы, вот сказали, как будто диджей два трека замиксовал, именно так это ощущается. Вот так вот, это плохо.